Всем привет, и с вами Михаил и мой Редгард Маг. Я прохожу до мага. В прошлой серии мы бегали в сапогах ослепляющей скорости, но по просьбе подписчиков я эти сапоги снял и буду одевать их только когда понадобится поднять навык скорость для обучения. Итак, начинаем проходить второй этап. В имперском культе задание Оракула. Добро пожаловать, адепт Маг. Ты посвятил себя служению Оракулу? Поговори со мной сейчас, и я расскажу тебе о своем видении. Кольца во тьме. Кольца во тьме? Я видела кольцо во тьме. Я видела кольцо ветра, легендарное сокровище Эсфейра, посвященное Кинарет. Я видела ветер в руке темного эльфа. Я видела отблеск огня в лице гнома. Я видела тьму в кольце воды. Каменный вход остался без имени. Ищите кольцо во тьме и принесите его мне. Поговорите с ученым Данмером или разведчиком Данмером и объясните смысл этого видения. Возьмите эти дары, они облегчат вам. Итак, далее свиток божественный, 2 штуки, свиток энергии и свиток жизненной силы. Так, ученый Данмер. Лам. Дрил. Данмерский ученый. Ему найти в покоях Верховного Совета здесь. Разведчик. Меласа Саротен из клуба «Эльфийские народы» в Вивике. Разведчик Данмер. Ну что ж, давайте побежали. Да, теперь мы бегаем тихо, медленно. Не то, что в сапогах ослепляющей скорости. Итак, нам нужен... Так. Мало времени. Нет, это не он. Ученый. Так, это у нас... Привет. Релен Хвалу. Мне кажется, мы терпение знаем. Галас. Ограничено. Так, это вообще не Данмер. Привет, как дела? Ну что, давайте сбегаем наверх, посмотрим, кто там наверху. О, так, Я это вас кто? знаю. Ленормад раз. Это у нас кто-то. Под этим солнцем и Герцог. небом мы тепло приветствуем. А вот это ученый. Я слушаю. Кольцо ветра. Может быть, я смогу помочь загадке Оракула. Наму, или не имя, это пещера в глуши Сунны Гурадиан, ее восточный вход на западно-северо-западе от дейдрических развалин Янсирамус. В самом центре в самом центре пещеры находится большой высокий зал, затопленный со шпилем, поднимающимся из воды в самом центре. Вода вокруг основания может быть кольцом воды в темноте из видения Оракула. Ну что ж, наш дневник дополнен. Давайте глянем, уточним. Наму, или безымянный, называют пещера в землях, где к западу от башни Тель-Арун. В этой пещере огромный зал. Так. Давайте посмотрим по карте. Так, у меня Тель-Арун он не отметил. Он мне отметил Янсирамус. Запад, северо-запад. Это примерно вот сюда, наверное. Запад, северо-запад. Ну и Тель-Арун где-то вот в этой области. Если от Тель-Аруна чисто на запад, ну что ж, побежали в порт. Чего вы хотите? Садимся на корабль и поплывем до Тель-Аруна. Наверняка прямой. Так, где тут у нас вход? Кажется, вот этот вот, да? Эдингард. Нет, это не сюда. Запутаться можно. Итак, порт прямого корабля наверняка нету. Но
скорее всего, из Садрит-Моры может быть. Она в том расстоянии находится. Чем могу помочь? Да, ты пока ничем не можешь, с тобой поговоришь, а потом ассасины перестанут нападать. Могу я что-нибудь для тебя сделать? 3200 лишусь. Ну что ж, побежали. Заодно и магию подлечим. На корабле мы типа отдыхаем, и наша мана восстанавливается. Шола меня заинтриговали, продолжайте. Так. Привет. В чем дело? Давай, поехали. Путешествие. Садрит-Мора. Так, мы в Садрит-Море. Так, Тель-Арун есть у тебя? Тель-Мора. Отметим еще одну точку на карте. Говори. Так, Тель-Мора. Путешествие. О, Тель-Арун. Так, давайте вон он. Это. Вот из Садрит-Моры, чтобы попасть в Тель-Мору, надо сделать вот такой вот крюк. Оригинально. Так, на западе от Тель-Аруна, северо-западе от... Ну да, получается где-то вот этот полуостров и нужно. Итак, давайте сделаем себе маленькую точку. Вот здесь в правом верхнем углу можно нажать на крестик и зафиксировать карту на экране. Ну, чтобы нам было видно, куда бежать. Ну что ж, да. Теперь маленький квадратик зафиксирован туда наверх. И нам надо направление... Ну и давайте по воде. Мы умеем бегать по воде. Эту способность нам дали из-за того, что мы взяли изменения. Так. Давайте чуть-чуть побыстрее бегать будем. Кольцо Хаджита. Мы исчезли, и у нас повысилась скорость немножко. Так, нам надо вот в эту сторону. Да, по воде бежать удобно. Ровная, прямая дорога, никаких горок. Давайте все-таки подбежим сначала к руинам. Ну, чисто на запад бежим. Теперь вот в этом правом нижнем углу вы видите значки. Это эффекты, которые действуют на нас. Если они красные, это значит нет. Вот маска, мантия дает бонус. И вот этот фиолетовый значок хождения по воде. Как только заклинание будет кончаться, он будет тускнеть, и мы можем обновить его, когда увидим, что совсем тусклый. Так, это мы уже прибежаем к дейдрическим руинам. Вон они уже на горизонте. Я думаю, мы успеем добежать вместе с моим Редгар... Нет, не успели. Давайте еще раз. Хождение по воде. Добежим. Так, теперь от этих дейдрических руин надо на севера. Так, исчезнем, чтобы нам не тратить заряды на мелких животных. Мы где-то вот сюда вот надо отправиться. Ну что? Так. Вода и хождение по воде еще действует.
Невидимость уже не действует, но тут вроде никого нету, кто бы мог на нас поблизости, и какая-то пещерка. Итак, пещера Наму. Да, это наша пещера. Ну что ж, давайте сначала разведаем обстановку. По заданию назад нужно видела ветер в руке темного эльфа. Значит, нам нужен темный эльф. Я видела отблеск пламени в лице гнома. Значит, наверняка что-то в гномских. Темного эльфа, ищем темного эльфа в гномских доспехах. Так, это у нас Редгард. Ну, это какой-то темный эльф, но бомж. Ну, здесь вообще бледнолицые. Имперец, наверное, и еще кто-то там. С ними разбираться будем попозже. Так, здесь у нас темный эльф, но без гномских доспехов. Исчезаем. Да, вот когда у вас прокачано зачарование, зарядов в предмете оказывается больше. Вы более чаще можете использовать. И вот он, наш противник. Гномские доспехи, темный эльф. Ну что ж, давайте готовиться к бою. Итак, давайте сначала уберем картинку. Делаем крестик сверху, нажимаем. Так, кольчуга повелителя. Сопротивление магии 30%. Пояс Тендара. Увеличение атаки бездоспешного боя, зачарования. Так, он у нас увидел. Скрытой атаки не получится. Амулет могильной охраны. И кольцо молнии. Отходим. Давай, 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 стреляй. Не по мне, по этому скелету. А мы аккуратненько по Данмеру будем пулять молниями. Опа. Ну вот и все. Итак, серебряный осколочный топор, удар холода. Кольцо. Увеличение ловкости 30 пунктов на себя. Очень интересное колечко. Так, денежка. Простой амулет. Пускай. Дорогая мантия. В принципе, 10 монет, 3 килограмма, они интересны. Костяные ботинки. Давай возьмем, кому-нибудь продадим. И гномская кираса, и гномский шлем. Да, темный эльф. Пошлите грабить. Что у него там еще? Так. Редгард. Мирный? Или не мирный? Мирный. Хвала 9, ты пришел спасти. Я наложил торговые связи с шушлерами, когда на меня напали чужеземцы-изгои. Отрезали от моей охраны, загнали в эту пещеру.
где мой боевой маг Гальминиус Дрен схватил меня, ограбил и держит, чтобы подать в рабство. Я молил Зенитара о божественном вмешательстве. Воистину, тебя послали в ответ на мои молитвы. Так, что за божественное вмешательство? Божественное вмешательство. Повезло, что тебе хватило ума подготовиться, причем не только для себя, но и для других. Не волнуйся о моем барахле, оно ничего не стоило. Я просто хочу выбраться отсюда. Дай мне этот свиток, и я буду свободен. Ну что ж, мы люди добрые. Держи свиток. Опа! Спасибо тебе, друг. Но прежде чем я уйду, позвольте подарить мне тебе это. Они забрали все, но мне удалось спрятать эти перчатки. Мне они всегда нравились, так что этот, кто сделал их, носи его на здоровье и помни о них. Так, предупреждение Зенитара, уловки Зенитара. Свиток удален. Так, давайте посмотрим, что он нам за перчатки дал. Предупреждение Зенитара. Деморализовать гуманоида, деморализовать животное. Безмолвие на 10 секунд. Против мага очень приятно. И слепота 25%. Неплохая. Очарование 50 пунктов. Ой, это для уговоров, для проторговли шикарная штука. Кастанешь так, оп, на торговца, и сразу богатенький станешь. Подешевле продает. Ну что ж, давайте смотрим. Бочка пустая. Что тут у нас можно грабить? Одежда. И, ну, давай заберем. И, может быть, так, что тут? Камень душ, золото, зелья. Забираю все. Нет, это не надо. Пепельные статуи. Так, что тут у нас? 120 на 8. Ну, пускай броньку. Это кожа Нетча дешевая слишком. Вот еще шлем костяной. Ну, здесь кожа Нетча. Не будем трогать. Стрелы. Я не лучник. Скума. Ой, не скума. Лунный сахар для жира. Вот еще. А, вот. Ну, если мы бы не нашли, ни нам не дали эти два свитка, можно взять было здесь. Так, здесь можно взять кольцо, удар огня, касание. Удар молнии, ну, слабенькая молния. Нет, ну, в принципе, давайте его заберем. Не помешают. Вес есть 3 килограмма, ладно. Ботинки, рубашка, штаны. Ладно, нет, это не интересно. Будем изящны. Так, забираем. Может быть, будем... Осторожнее будет. Лунный сахара много у меня будет теперь. Так, здесь у нас дубинка не нужно. Забираем. И хитиновая бронька. Нет, хитиновую я не хочу. Так, в этой стороне мы ограбили. Здесь у нас неинтересно. Так, сундук. Замок 5, замок 10, бочка. И ингредиенты. Какой-то хороший алхимик. Ловушка. Яйцо не надо. Так, ящик это не надо. А тут... Ну вот дорогое колечко можно взять. Простые амулеты это неинтересно. Так, свитки. Свитки воодушевить. Воздушные формы. Невидимость и левитация на 500 пунктов. О, хорошая штука. 60 секунд с ускоренной летать можно и в невидимости. Отражение смертельного холода. Вызов скампа. Тоже неплохо. Взять все. Так, зелье пера. А это что, будет тащить больше?
зелье обнаружения существ и книги повышают наверняка навык. Да. Зачарование. Колдовство. Итак, две книжки, которые повысили нам интеллект. Ну и давайте сначала разрядим ловушки. Для этого нужен будет щупы. Так. И щуп. Так. Щуп подмастерья. Качество. Подмастерья на более слабые замки. Так, все. Так, а что у меня случилось с весом? Почему у меня вдруг стало все тяжелое? Что-то я такое тяжелое схватил. Вроде ходил. Почему-то снялась перчатка. Не, все нормально. Хожу. Так, это я открыл, это открыл. Открываем замки. Слабенькие замки. Амулет взлома до 20 открывает замки. Штаны. Бутылка золота. Зелье. Книжка 200. Книжка. И бутылка не нужна. Так, это замок 25. Здесь придется своей магией открывать. 400 монет. Ну что ж. В принципе, мы свое дело сделали. Стоит ли убивать этих маленьких наемников, бедных, несчастных? Ну, или пускай живут. Нет, пускай живут. Давайте амулет возврата. Грязекраб, у тебя денежки появились? Да, у тебя появились денежки. Так. Здесь у меня есть доидрический кинжальчик. Торговать. На, держи кинжал. Предложить. Прощание. И амулет божественного вмешательства. Это мне очень приятно. Привет, Лалатия Варан. Есть какие новости о кольце во тьме? Итак, ты нашел в полной темноте кольцо ветра и вынес его оттуда наружу. Ну что, упомянем о спасении? Как странно, эти знаки Зенитара, они несут замечательные чары. Удивительно, что подходящие Богу, которого они почитают. Интересно. Может быть, я испытывал какое-то воплощение самого Бога Зенитара? Странно. Очень странно. Но это была добрая работа. Теперь мне ясно, что в твоих планах было оставить кольцо себе, чтобы сберечь его, и использовать его на службе 9. Поздравляю. Поговори со мной, когда почувствуешь. Но и еще одно задание оракула. Ну что ж, кольцо ветра оставили мне. Цена 8000, увеличение ловкости 30 пунктов. Давайте посмотрим,
Так, это мы убираем, а вот открываем характеристики. Итак, теперь ловкость у меня 90. Ужас. Шибко ловкий. Ну, на этом кольцо ветра я заканчиваю. Ну, со следующей серии сначала... Сначала давайте продадим. Итак, продадим немножко вот это Двемерского. Я их специально не буду продавать ни Скампу, ни Грязекрабу. Пускай он будет продать... Качнулась акробатика чуть-чуть. Итак, заодно испытаем себе заклинание. Посмотрим цены. Итак... Привет. О чем поговорим? Торговать. Итак, Двемерская кераса. Стоимость 1050. Он покупает за 578 монет. Отмена. Прощание. Берем испытание наших перчаточек. Где тут у нас эти? Вот, уловки Зенитара. Так. А теперь сколько ты будешь мне давать торговать за Двемерскую? 700. Чуть-чуть, но приятно. Ну, давай еще шлем тебе продадим. Наплечники, сапоги. Забирай все. Тут у тебя 3500 можно продать. Так, железный кинжал, он мне тоже не нужен. Осколочный. Удар холодом 3,5, неинтересно. Жестокий осколков 3,7 тоже. Так, перчатки мои. Сапоги мои. Колечко мое. Амулет Мары могучих ударов 6-го дома. Это не тебе. Все вроде... Ну что? 2800 предложить. Прощание. И вот видите, товарищ не удержался и переоделся в гномскую броньку. Халявщик. На себе на эту наложи. Теперь надо бы сбегать к Ажире. Или к любому торговцу. Сейчас заглянем здесь в Эбенгарде. Если кто-нибудь из каджитов торговец. Я слушаю. Иначе просто нам не дадут со скумой. Привет. Ой, не с кумой, с лунным сахаром. Привет. Так. О чем поговорим? Не, хаджитов нету. Давайте быстренько на кораблик. И продадим Ажире лунный сахар. Маленькое неудобство с этим лунным сахаром. Стоит он, конечно, хорошо. Но все торговцы, вам не надо избавиться от лунного сахара. Путешествие. Хлауд. Могу я что-нибудь для тебя? Вмешательство Альмсиви. Итак. Давайте еще забежим к себе домой. Точнее, в дом Балина Амавеля. И положим в сундук книги. Алхимией я не буду заниматься. Очень рада знакомству. Это, скажем, почему я шибко один раз попробовал,
получилось из-за того, что количество зелий можно выпить неограниченно в Моровинде, Добро пожаловать. получается шибко имбовая вещь. Итак, торговать. О чем мы будем говорить? Лунный сахар. Окей. Все. Ну и остальное там, давай, все продаем. А жира ты сегодня разбогатеешь. Так, что тут у нас? По мелочи, по мелочи. Правда, если захотите, скрибовое желе уже не нужно. Поторговать. Так. 2. Одно оставим. Ну. Так, перебор. 15 монет, что-нибудь такое. Все. Предложить. Ну что ж. Надо продать еще ступку и песник какому-нибудь другому алхимику. В Балморе есть еще один алхимик. Давайте заглянем к нему и продадим. Надо было еще о жирах. Хотя о жирах мурять нет смысла, она и так к нам стопроцентная привлекательность. Кто тут у нас? Накария, алхимик. Накария из Белой Гавани. Заклинание уловки Зенитара. Так, прощание. Руки надо убрать. А теперь торговать. Итак, у ней 3000 золотых. Держи перегонный куб ученика. Реворта ученика, пестик, красный лишайник. Он мне не нужен. И если вы захотите заняться алхимией, у нее есть ступка и пестик грандмастера. Не мастера, а именно грандмастера. Наиболее самый продвинутый ступка и пестик. Но пока просто скидываем вес. Так, ну что, давайте забежим напоследок в дом Балина Амавеля. Ну и выложим книги. Какие-то книги я уже прочитал. Какие-то книги читать буду больше. 3 благословения, сэр. Да, вот медленно-медленно, как утомляет вот этот бег тихоря, вот такой вот медленный-медленный. Да, вот наш трупик. Трупик это как тело, как неограниченное количество. Так, давайте откроем сундучок. Амулет взлома. Ну, взять все. И выложим туда книги. Рецепты алхимика. 4 поклонника Бениты. Чарви Конинг. Приданное. Потом я буду с книгами разбираться. Что-то я уже прочитал. Что-то. Но книги имеют вес. Так, все, книг больше нет. Надо мусор это продать.
навести порядок. Нож. Да, вот. Наш топорик, поцелуй бури, и доидрическое лицо Бога тут остались. Галантерейщику сбрасываем вещи, которые нам никогда не пригодятся. То есть кружки, ложки, вилки, лишний вес. Могу я. Что тебя привело? Как вам, Балмора? Так, это у нас оружейник, а вот галантерейщик. Торговать. Что тут у меня лишнее? Ботинки откуда-то ржавые, ботинки, рубашка, колечко, булка, кружки, миски, так, ножики, ложки, бутылки. Так, отмычки оставляем, ключи оставляем, камни душ. Можно слетать с кампу, ну и зелья, и кольца. И все. 14 монет, зато скинули вес. Добрый день. Ну что ж, осталось. Давайте сбегаем все-таки в кальдеру. Заберем 5000. Раз Очень рада знакомиться. восстановились денежки у грязекраба, значит восстановились денежки и Должна сказать, у в скампа. данный момент ты меня очень... Добро пожаловать, Редгар. Я с радостью поговорю с вами. Эй, купите зелье? Да, концовка получилась немножко скомканной из-за торговли. Конечно, я хочу спросить, стоит ли мне делать торговлю, вот эту продажу всех вещей за кадром, или вам все-таки более интересно полностью прохождение от А до Я? Так, что мы где продаем? У тебя есть, давай, зелье пера, сопротивление, дешевые, лечение моровых болезней. Пока оставим одну штуку. Лечение обычных болезней. Оставляем лечение отравлений. У нас есть кераса. Парализация. Интересно, как это зелье парализации, когда ты парализован. Выпьешь. Огненный щит, сопротивление магии, недугам, зелье света, щит молнии. Левитация зелья нам понадобится по квесту, я поэтому пока. Итак, скамп. И что тут у нас? Ну что ж, давайте немножко зелий каких-нибудь вернем. 100. На 30 монет зелий. Сопротивление огню и пера. 5000 заработали. Прощание. Ну что ж, возвращаемся. Через Скампа. Эвенгард. Привет, друг. Ну, на этом серия закончится. В следующей серии мы пойдем выполнять следующее задание Оракула. Всем пока!